Одна из самых малоизвестных страниц Второй мировой войны – суд над японскими военными разработчиками бактериологического оружия. В годы войны в Квантунской армии были сформированы спецотряды, которые не просто разрабатывали биооружие, но и испытывали его на военнопленных мирных жителях, в том числе и на гражданах Советского Союза. В 100-м отряде проводились исследования для заражения скота и посевов, а в 731-м отделе, соответственно, проводились исследования уже над людьми. Они подвергали их различным пыткам, обморожению, лишению пищи, еды и так далее. Если подопытный выживал, его уже подвергали другим экспериментам. Всего в стенах японских лабораторий погибло по разным данным от 3 до 10 тысяч человек. Выставку без срока давности «Хабаровский процесс» посвятили Международному дню памяти жертв фашизма. Так, в музее мемориального комплекса подготовили видеопрезентацию, собрали фотографии и документы, связанные с судебным процессом. В первом разделе у нас представлена информация уже об этом 731 разделе, в котором и представлены фотографии руководителя, весь штат. Кстати, он составлял очень большое количество сотрудников. Также фотография части, вся она была разделена колючей проволокой, и, как говорят свидетели, никто оттуда не мог выйти живым. Так называемый Хабаровский процесс стал важнейшим дополнением суда в Токио. Итоги легли в основу базовых документов ООН и оказали воздействие на следующий запрет и ликвидацию бактериологического оружия. На скамье подсудимых оказались 12 бывших военнослужащих японской Квантунской армии. Итогом этого судебного процесса стало то, что вина всех этих военнослужащих была доказана. Они были приговорены к различным мерам наказания от 2 до 25 лет лишения свободы. На тот момент смертная казнь была отменена, и вышли они еще задолго до отбывания своего наказания. Например, даже те люди, у которых лишение свободы были на длительные сроки, они вышли спустя 7 лет, незадолго до подписания советско-японского договора о восстановлении дипломатических отношений. В музее мемориального комплекса такая выставка без срока давности «Хабаровский процесс» организовали впервые, но она обещает стать ежегодной, а продлится экспозиция до конца этого месяца. Хава Гальзикова, Ахмед Горбаков, Новости 24.